ключи, я срочно сяду за руль. Нет. Почему? Нет. Ну почему? Посмотри на себя, ходишь на руках нездорово бледный. Ноги я натер, а загорать буду летом. Что-то нет никаких эффектов, отвезите меня на техно. Мы и так уже давно на техно. Что-то нет никаких эффектов. Где мы? На техно. На техно? Ух ты, а тут прикольно. Дайте-ка алкоголя. Тормозит и хорош уже нереально. Что-то нет никаких эффектов, отвезите меня на техно. Мы и так уже давно на техно. Что-то нет никаких эффектов. Что-то нет никаких эффектов, отвезите меня на техно. Мы и так уже давно на техно. Что-то нет никаких эффектов. Что-то нет никаких эффектов, отвезите меня на техно. Да мы и так уже давно на техно. Что-то нет никаких эффектов. Что-то нет никаких эффектов, отвезите меня на техно. Да мы и так уже давно на техно. Что-то нет никаких эффектов. Наверное, надо еще. Ну точно, надо еще. Отрываемся медленно от земли. Ты где? Я здесь. Не ври, это не ты. А кто? Я откуда знаю? Не кричи. Я не кричу, суки, не на того напали. Дай ключи, я срочно пойду домой. Нет, дай, сказал, они все пойдут со мной. Посмотри на себя, кто это такие? Мои друзья. Всех увести без шансов, но я со всеми хочу общаться. Понедельник утро, вторник улетный день, в среду плохо и мутно, в четверг забыл о среде, в пятницу все ништяк, в субботе даже пятница эхом, а в воскресенье что-то нет никаких эффектов. Что-то нет никаких эффектов, отвезите меня на техно. Мы и так уже давно на техно. Что-то нет никаких эффектов.